Всем привет! В этом видео я хочу показать пример того, как можно сделать что-то плюс-минус похожее на ТММ на примере Некрона. Миниатюра у меня уже загрунтована, как обычно, в черный цвет. С помощью аэрографа я наношу базу темного металлика, смешав светлое серебро с обычным черным цветом. Естественно, для работы нам понадобится влажная палитра. Возьмем удобную коробочку, у меня это упаковка от шоколадки. Положим внутрь губку или салфетки и сильно пропитаем их водой. Поверх губки я кладу кусочек бумаги для выпекания. Также некоторые художники используют для этого кальку. Добавим еще немножко воды, если не хватает, и сразу капнем немножко воды на уже готовую палитру, она нам там еще пригодится. Палитра готова, салфеточки на месте, начинаем готовить базовый цвет. Для базового цвета мне нужно будет темная бронза, для этого я беру обычную бронзу и немножко черного цвета. Этим базовым цветом я покрываю сразу все детали, которые планирую делать бронзовым. В данном случае это в основном руки, ноги и некоторые детали брони. Итак, база готова, переходим к следующему этапу. Все последующие шаги будут заключаться в том, что мы будем наносить более светлые оттенки металла на нашу базу. На первом шаге к нашей основной смеси базового цвета добавляем немножечко больше бронзового цвета и начинаем наносить небольшие штрихи. Задача на данном этапе пройтись по всем бронзовым деталям таким образом, чтобы базовый цвет был перекрыт не полностью, а грубо говоря процентов на 80. Соотношение воды и краски в этот момент должно быть таким, чтобы при высыхании краски на миниатюре мы получили полупрозрачный тон. Примерно так же, как мы делаем глейзинг. Как примерно должна выглядеть краска, в таком случае можно посмотреть на палитре и обратить внимание, как краска себя ведет. Для достижения нужного нам эффекта краску стоит наносить не сплошными полосами и областями, а слегка прерывистыми, как будто бы хаотичными. Но при этом стоит заранее определить, какие участки детали будут более светлыми, а какие темнее. Соответственно, на более светлых участках будет больше краски. Здесь все логично. Прошу прощения, что иногда выпадаю из кадра или теряю фокус, но на данный момент пока только так. По такому принципу я подготавливаю все детали к следующему этапу, кроме парочки деталей, кусочков брони на его поясе. Их я хочу оставить более темными, с ними разберемся чуть позже. Если вам сложно самостоятельно определить, где должно быть больше света на миниатюре, а где меньше, то не стоит переживать, есть много способов решить эту проблему. Вы можете посмотреть фотографии в интернете, например, фото, которое производитель миниатюры использует на коробке. Вы также можете сфотографировать вашу только загрунтованную модель под ярким источником освещения и ориентироваться на эту фотографию. В конце концов, можно использовать пришейд, но в данном случае этот вариант мне не очень подходит, так как при работе с металликами пришейд может даже помешать. В остальном свет можно расставлять интуитивно, чем выше, тем светлее. Если нет посторонних источников света, то мы отталкиваемся от того, что свет падает сверху, немного под углом. Так как наша модель будет сделана больше в игровом качестве, чем в художественном, то можно сказать, что тут для каждой детали освещение определяется отдельно, и общая атмосфера освещения здесь не делается.
Переходим к следующему этапу. Теперь берем чистый бронзовый цвет, который мы использовали для смешения базы, и по тому же принципу и с той же концентрацией краски наносим ее на те же места, куда и предыдущий слой, только немного уменьшаем область нанесения. Насколько сильно уменьшать область нанесения зависит от того, сколько этапов осветления вы планируете. Я планирую много, поэтому область нанесения каждого следующего этапа уменьшаем не очень сильно. Для достижения эффекта ТММ, к которому я стремлюсь в этой работе, на этом и на всех последующих этапах я, помимо того, что уменьшаю область нанесения следующего цвета, также периодически делаю штришки или ставлю точки в случайных местах, не стесняясь даже залезать на предыдущие этапы покраски. При такой концентрации краски все эти микроцарапины и точки будут почти незаметны, но только почти. Наложение таких эффектов на разных слоях даст эффект, напоминающий неоднородность и потрепанность металлической поверхности, которого, собственно, и пытаемся добиться в работе. Дальше по тому же принципу наносим чисто золотой цвет. Конечно, можно было бы сначала смешать этот золотой с бронзовым и увеличить количество слоев, но я решил, что мне здесь будет достаточно и такого перехода между цветами. Понимаю, что хорошее видео – это то, на котором автор говорит постоянно, но надеюсь, вы согласитесь, что о том, что происходит на вашем экране на данный момент, я уже все рассказал. Если вдруг вас интересует какой-то момент или возник какой-то вопрос, то вы всегда можете спросить меня лично, через комментарии или личные сообщения, на прямых трансляциях на платформе Twitch, в группах ВКонтакте, да где угодно. Найти меня несложно, все ссылки, как всегда, в описании под видео. Это не значит, что я дальше не буду давать комментарии по процессу. Как только появится что-то интересное, я еще вернусь. Я бы мог обрезать некоторые участки видео, чтобы было больше моей болтовни и меньше фоновой музыки, но мне кажется, будет больше пользы, если у вас будет возможность понаблюдать за максимально полным процессом покраски модели. Пока прощаюсь с вами примерно минутки на 3.
Я снова здесь. И следующим шагом мы берем более яркий золотой цвет и повторяем примерно все то же самое, что мы делали на предыдущем этапе. Как вы могли заметить, качество видео немного упало. Это те проблемы, с которыми я потихоньку борюсь при создании роликов. Мало-помалу они решаются. Надеюсь, для вас, как для зрителей, больше интерес представляет качество и техника покраски моделей, чем качество видеомонтажа, и вы меня за это простите, ну или хотя бы не сильно обидитесь. Чем ярче цвет, тем аккуратнее нужно быть с точками и царапинами, которые вы наносите. Они должны оставаться максимально тонкими и незаметными. Я снова вернусь с комментариями примерно минуты через 2. Как и обещал, я снова здесь. Переходим практически к последнему этапу работы с бронзой. Берем серебро, смешиваем его с одним из видов золота. Я взял темное золото, которое использовал раньше всех, и проделаем все те же процедуры, что и раньше. Только на этот раз чуть больше внимания уделяем подведению граней. Грани не стоит подводить сплошь по всей длине ребра, линию лучше делать прерывистую. Собственно, таким вот образом и заканчиваем работать с этой бронзой. И переходим к другим видам металликов. На видео, к сожалению, почему-то, кажется, не попало, но если вдруг вам, как и мне, покажется, что итоговый результат не такой бронзовый, как вам хотелось бы, то можете сделать как я. Взять бронзу, добавить в нее совсем немного черного цвета, развести до состояния разбавленной проливки и пройтись этой смесью по тем деталям, которые вам кажутся слишком яркими и недостаточно бронзовыми. Таким образом, вы совсем немного приглушите яркость деталей и получите то, что хотели, если, конечно, вы хотели то же, что и хотел я. Я к вам вернусь через пару минут.
Переходим к пластинам, которые я не стал делать сразу. Здесь идея состояла в том, чтобы сделать их более темными, чем основная бронза. По тому же принципу, что и раньше, наносим полупрозрачные слои на участки деталей, которые у нас будут более светлыми. Наносим царапины и точки. Проделываем данную манипуляцию 1-2 раза. Теперь, чтобы уменьшить яркость того, что получилось, и добавить эффект неоднородности металла, делаю следующее. Снова беру бронзу, черный цвет и побольше воды. Дальше первым слоем я просто тыкаю по поверхности деталей почти по всей площади. Меня устраивает то, что местами краска собирается в небольшие капли, но главное, чтобы небольшие. Чтобы не дожидаться, пока все высохнет, просто подсушиваем модель с помощью аэрографа. После того, как все высохло, повторяем предыдущую процедуру еще один раз. Вот мы добились примерно того цвета, который вы хотели. Теперь переходим к последнему этапу, наносим царапины, подводим грани и делаем немножечко текстуру. Отлично, с бронзой разобрались, переходим к металлу. Здесь все в принципе то же самое, есть только два нюанса. Во-первых, для ускорения процесса, но при этом без сильной потери в качестве работы, количество слоев осветления сокращается до 2, а последний этап вообще лучше сделать сухой кистью. Так и быстрее, и тонких царапин будет побольше. В данном случае это ноги нашего некрона, и вполне логично, что они будут сильно исцарапаны. Второй нюанс такой. После того, как закончите с металлом, возьмите коричневую проливку, разбавьте ее немного и потыкайте кистью, как и в случае с пластинами, которые мы делали до этого. Все ради того же эффекта неоднородности металлической поверхности.
Да-да-да, именно здесь я тыкаю проливкой. Из видео я убрал кусок, как красилась его металлическая набедренная повязка, так как съемка была не очень удачной. Но если вдруг вам это видео будет нужно, напишите, пока я его еще не удалил.